Так, Никита Федосов из Оренбурга прислал крышки на ремонт. Он пытался сам наклеить что-то. Я все поубирал, ничего у него не получилось. Прислал 2 крышечки. Сейчас я сделаю новые оськи и покажу, что оно все работает. Так, готовы 2 крышечки. Значит, вот я их уже сделал. Сейчас будем проверять. Так, ровненько все. Горизонтально, заподлицо. Так, это мы проверяем тейп 2. Теперь проверяем первую еще.
Все готово, отправляем обратно в Оренбург.